Да, ёп. Не вижу. Можно посветить фонарик? Фонарик. Плюс Андрей Геннадьевич. Угу. Держите. Это страховочка. Так. Ёп. Права, техпаспорт. Бажин Алексей Сергеевич. Откуда живете? Конева. Где живете? Да. Ну и умничайте. А что? Я вам, по-моему, что-то раз уже это уже рассказал. Нет. Я объяснял все. Что вы мне объясняли? Все объяснял. Вот что вы мне объясняли? И что, если я в Конево живу, я законов не знаю? То, что умничать здесь, А какие вы законы не знаете? нужно умничать. Вы меня Понятно, остановили без причины, это раз. И что? Причина Я ничего не здесь нарушил. нам здесь Регламент не почитайте, нужна. в него внесены Причина изменения. Да. нам здесь В не 2018 нужна. году, в Да? октябре месяце, Ладно. где хоть где и хоть когда. А с завтрашнего дня Да. по-любому. Ездить нельзя будет, да? Да. Ездить нельзя будет с завтрашнего дня? Нет, а почему нельзя? Можно ездить. Вот мои документы взяли. Ну, только Подождите, в рамках Андрей только Геннадьевич, закона, Андрей правильно? Геннадьевич, извините, пожалуйста. Вот вы мне представились, Андрей Геннадьевич. Так? Что? Так? На каком основании мы передали третьему лицу, которое не предоставилось мне? И что Я- из Вы этого? кто? Я Предоставьтесь, представляюсь пожалуйста. вам по вашему И что из требованию. этого? Вы предоставьте мне, пожалуйста. Ну и телефон, пожалуйста, уберите. Я снимаю. Запрещено законом снимать. Не запрещено. Запрещено. Не запрещено. Запрещено. Да, Если хоть- нет, Сотрудник полиции вам дал распоряжение. Если сотрудник убрать полиции телефон. нарушает Будьте закон, любезны. в чем? Если сотрудник... Скажите, в чем? его? Вы не представились мне даже. Сотрудник полиции. Ладно, хорошо. Старший инспектор ДПС. Сейчас вот, Вы перед тем, как говорить, почитайте по закону, хорошо? Хорошо. всё. Я уже объяснял уже этому человеку. По телевизору насмотрелись. Ну, телевизор, ну что? Не понимает, но Я сразу вас предупреждаю. Я сейчас нахожусь в ВКонтакте. Ведется прямая трансляция. ради бога. А я вам Вас уже смотрит объясняю, 38 что это человек. Нельзя это делать, понимаете? Ну, нельзя. Так. Дробунин Сергей Александрович. Да, Ага. все верно, старший инспектор ДПС. Все. Дробунин Сергей Александрович, скажите Да. мне, пожалуйста, почему в данное время, в ночное время, Что дальше, что? вы находитесь на проезжей части без светоотражающей жилетки? В смысле? В смысле, прямом? Где светоотражающий жилет? У него полоски отражающие, темные. Жилет светоотражающий. Написано, что было жилет. У вас? У него форменная одежда. У вас форменная одежда, У него понимаю, со У меня она светоотражающим идет жилет. Света- Я понимаю, ладно, Ну, все. светоотражающий Ладно, я не буду с вами жилет. спорить. Да, ну и ДПС С вами есть. потом будет спорить руководство ваше. Кто будет спорить с нами? Ваше руководство. Так, Все, документы в порядке? нет. Как нет? Аптечка, огнетушитель, знак аварийной остановки. Где, пожалуйста, давайте. Осмотр, давайте посмотрим. Я не буду предоставлять осмотр машины. Не будет. Давайте двух понятых. Нам это не нужно. Андрей, Звоним в дежурную дай, часть. пожалуйста, телефон. И на телефон. В дежурную часть звоним. Нам это не запрещено. Но не докачу, как проблем. Ну давайте самое. Что это незаконно переводите? Нет. Я вам еще раз говорю. Двух понятых. Протокол досмотра, пожалуйста. Вопрос. Двух понятых. Протокол досмотра, пожалуйста. На видео Сейчас. вообще-то теперь это можно это По самое закону? делать. Да. Да. С использованием
Видеофиксация разрешено. Протокол, значит, составляем досмотра. Ставь. Составляем. Аптечка, знак аварийной остановки. Ну, Предусмотрено правилами дорожного движения. Будьте любезны предоставить. что от вас, пожалуйста, давайте. Аптечка, знак. Огнетушитель. Ну и напугать вот этим вот. Вы нас, нам-то вообще Ну составляйте протокол, нет у меня аптечки. бесполезно, понимаете? Нету аптечки, составляйте протокол. Я уже 20 лет уже здесь уже работаю. Составляйте протокол, я говорю. Нету аптечки. Нету аптечки? Нету. Ладно, хорошо. Все. Составляйте протокол. Еще что? Так, Багажника все равно знак нет аварийной такого. остановки имеется? Я же сказал, нету аптечки. Нету у меня этой сумки с собой сейчас, в Вам данный не момент есть? нету. Нету у меня в данный момент Нет, этого. тоже ничего нет. Это как так? Составляйте протокол и ничего. Все понятно. Еще что? Ну откройте, пожалуйста, багажник. Протокол составляем. Да ради бога сделаем протокол. Давайте составляем протокол. Двух понятых. Двух понятых. Они вам нужны, так как вы можете. Они вам нужны, так как вы при досмотре. И что? Вы при досмотре можете все что угодно мне подкинуть, а видео потом удалить. Вы понимаете? На видео снимать. Вы понимаете? Вы все, что можете мне подкинуть. Я этого не понимаю, это понятно вам? А, вы это не понимаете? Базара нет. Видеозапись идет он патрульного автомобиля. У меня здесь. Кидать не собирается. Ладно, Будьте любезны, покажите. составляйте протокол досмотра. Да, бацкие ребята у нас такие. Мгм. Если, говорит, в Конево живешь, то значит должен заткнуться и в тряпочку молчать. Нормально, молодцы. Стал заткнуться, надо почитать законы. Есть такой регламент, прочитайте, ознакомьтесь, хорошо? Я читал законы. Еще раз почитайте новый, который вышел, который с обновлением. Блин. Привет. Да знаю, сейчас.
Хотел показать. Вот. Короче, уже, блин, не видно. Свет горит. Сейчас выключу. 100. Короче, это через камеру я не вижу, может ты видишь. 142 тысячи уже. Неделю назад 130 было. Да, вот так вот стоим посреди дороги, без включенных проблесковых маячков. И на обочине. Тоже утверждаем, что не нарушаем. Вас уже 70 человек смотрит. Да ничего так. О, я уже понял, что вам по барабану все. И законы, и все. Да, а вот то, что машина посреди стоит дороги без включенных проблесковых маячков, это как? Нормально? Так можно взад спятиться и включить проблесковые маячки. Плохо будет видно, а если кто-нибудь будет лететь? Ладно. Супермен жезлом останавливает машины. А сейчас, погоди. Спать хочу, пиздец. Не выспался, нихуя.